Природа дает нам все, но мы считаем себя умнее всех, убеждены в своих заблуждениях, которые нам навязали родители, школа, университеты, да и этот насквозь прогнивший социум. Жизнь самое ценное, что нам дала Вселенная. Мы игнорируем всем, на чем зиждется жизнь: солнце, воздух, вода, земля, фауна и флора, любовь, которую люди путают с похотью и выгодой. Вот дети, они знают, с чего начинается жизнь: с первого мощного вздоха, с улыбки, радости встречи с мамой, тепла ее рук, улыбки и голоса. Все второстепенное мы считаем важным, главным и обязательным. Человечество просыпается, уже понимают, что их используют как скот. Об этом уже кричат все, но караван все продолжает свой исторический ход. Все проходит, и это тоже пройдет, не сомневайтесь. Сама природа поставит все на свои места. Ничто не будет так, как кто-то решил. Это уже происходит. Счастья вам и всех земных благ.